Всем привет, с вами Надюша Кэт. Как вы заметили, я иду. Я иду к бабушке. Там все ужасно грязно. Это ужасный фон. Ой, голова. Там моя сестренка. Вон моя сестренка идет. Там коток. Как грохнулась. <Стук> Тихо я люблю. Сейчас мы остановились. Сестренка играется на таких игрушках. Вот я пришла к бабушке. Сейчас мы с Софией будем... Мы чай будем пить с булочками. Потом София играется. И когда я приду домой, я объявлю одно. Буду ну, говорить объявление одно. И, кстати, я вас люблю. На самом деле уже очень темно, потому что мы возвращаемся. Я знаю, что очень темно, но я сделала свет, не знаю. Буду же я сладко ходить. Сейчас мы еще даже нифига не рядом с домом. Вон там супак. Я хочу сейчас пойду туда спросить. Новый штатив хочу купить. Старый плохой. Привет, мои дорогие шоколадки. А, сейчас я только вот пришла а, от бабушки с мамой и сестренкой. А, там было очень круто, мы попили чай, поели бочек, ну, поиграли. И как бы только незаметно мы в пять пришли, уже семь. И мама говорит, что уже темно, т, -т, -т надо идти. Самое главное, что в, этот, в этот день случилось, я пошла за новым штативчиком. Ура! И купит новый штатив. Старый меня бесит, он некрасивый. Хотя он рабочий, но мне он не нравится. А, поэтому мы его отдадим. Кому-нибудь продадим или отдадим. А, вот. Я пошла, короче, там дорогие они очень. Я решила купить среднее, Uh, средний, потому что тот был большой, мне не очень нравился, как-то сильно там. Так, ну. Да, поэтому я решила купить все-таки маленький штативчик. О, oh, средний, то есть, простите, заговариваюсь. Средний, и он стоит 10 тысяч, 11, 12 даже, 11 тысяч 990 стоит. Мы будем считать, что 12 тысяч, у меня есть эти 12 тысяч, этот штатив не подумал, что он очень дешевый. Он просто шел со скидкой, поэтому я решила его купить. На самом деле мы еще решили пойти э, в какой-то магазин еще сходить. Э, в есть магазин, там еще есть магазин. Туда сходить, если там дешевле, то там купить. А -а -а. Ну конечно, если там по качеству лучше. На самом деле вот эту селфи-палку, вот эту селфи-палку я покупала в Нордаулете. Как бы вам мог показать? Вот она прикольная, такая огромная. Ха. Мои друзья вот сидят. Поздравайтесь. Я не схожу с ума, не подумайте. Всем спасибо, что смотрели меня. Я очень рада. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте пальцы вверх и пишите в комментариях. Не забудьте про программу, которую я создала. Вопрос-ответ от Надюши Кэт. Всем пока. В следующей серии. Ok, yeah uh, Medo de não ter na sua uh, O barra conhece a pitana triscada hoje uh, que bomba Osama